Сьогодні я вчала до вас з іншого міста, вчала до вас з Кременчука, запізнилася, але я дуже хотіла сьогодні сюди потрапити. Е, я дуже хотіла всіх вас побачити. Я скучила за поетичними вечами. І я хочу подякувати Майковському за те, що він сьогодні нас зібрав. Адже познайомилася я з ним зовсім недавно, буквально майже як із лісейним пару. Рочки в тому, можна так сказати. І я хочу йому сказати дякую і сказати що спасибі за те, що я відкрила його, але не вповні. Я Маяковського не можу сказати, що я його люблю, я його поважаю. Але є вірші, які я хочу для вас сьогодні зачитати. Вірші, які щоразу змушують мене плакати, які відкривають душу поета. Для вас. Хорошее отношение к лошадям. Били копыта, пели будто, гриб, граб, гроб, груб, ветром опита льдом, обута улица скользила. Лошадь на круг грохнулась. И за зевака зевака штаны, пришедшие кузнецким крешить, сгрудились. Смех зазвенел и зазвякал. Лошадь упала! Упала лошадь! Смеялся кузнецкий. Лишь я один голос свой не вмешивал вой ему. Подошел и вижу глаза лошадиные. Улица опрокинулась, течет по своему. Подошел и вижу за каплищи, каплища. По морде катится, прячется в шерсти. И какая-то общая звериная тоска, плещасть вылилась из меня и разлилась шелести. Лошадь. Не надо, лошадь, слушайте. Ну почему вы думаете, что вы их лошадь? Деточка, все мы немножко лошади. Каждый из нас по-своему лошадь. Может быть, старая и не нуждалась в няньке. Может быть, мысль ей моя, казалось, пошла только лошадь. Рванулась, стала на ноги, ржанула и пошла. Хвостом омахивала рыжий ребенок. Пришла веселая, стала в сторону. И все ей казалось, она же ребенок. И стоило жить. І роботи сторони. Наступний вірш і останній на сьогодні від офіційної частини вірш, який відображає незакінченість і в той же час тривалість. Незакінченість тому, що маяковського знову немає, але тривалість тому, що Зараз мы все разом тут, слухаем и читаем его вещи. Неоконченные. Любят, не любят. Я руки ломаю и пальцы разбрасываю. разломавшие. Так рвут за годам и пускают по маю венчики встречных ромашек. Пускай седины, обнаруживая стрижка и бритье. Надеюсь, вырва... пускай седины обнаруживает стрижка и бритье, пусть серебро годов выравнивает ой мое. Надеюсь, верую, во веки не придет ко мне позорное благоразумие. Уже второй. Ты должно быть легла а может быть, и у тебя такое? Я не спешу. И молниями телеграмм мне незачем тебя будить и беспокоить. Море уходит вспять. Море уходит спать. Как говорят, инцидент из перчи. Любовная лодка разбилась обыд. С тобой мы в расчете, и не к чему перечень взаимных болей, бед и обид. Уже второй. Должно быть, ты легла, и ночи млечный серебрица, и ночи млечный путь серебрится над окою. Я не спешу и молниями телеграмм мне незачем тебя будить и беспокоить. Как говорят, инцидент исперчен, любовная лодка разбилась, а быт с тобой мы в расчете. И не к чему перечень взаимных болей, бед и обид. Ты посмотри, какая в мире Ночь обложила небо звездной данью, в такие вот часы встаешь и говоришь векам, истории и мироздания.